Всем привет! С вами Инна и мой канал Тёмкино Декор. В этом видео я кратко покажу, как мы с мужем сами сделали камин. Но при этом до этого никто не имел дела ни с профилями, ни с гипсокартоном никогда. Также я покажу, как задекорировала плитки для этого камина. Я ориентировалась примерно вот на эти варианты каминов в стиле бетона или цемента, что-то в таком духе. Это видео без подробного описания, оно больше обзорное. Для начала нам понадобились металлические профиля по высоте, ширине и глубине нашего камина. У нас он вышел 110 на 110 сантиметров, глубина 25. И мы сделали верхнее и нижнее основание, соединив профиля таким образом. Далее срезали края у вертикальных палок, как вы видите на экране, и соединили верх и низ. Затем прикрутили еще горизонтальные профиля на уровне, где должна заканчиваться выемка камина, также подрезая профиль в местах крепления. Вот такой металлический каркас у нас получился. Сначала мы хотели сделать его передвижным, но потом поняли, что все же для большей прочности конструкции нам нужно его прикрутить к стене. Да и нужна идеально ровная стена, чтобы не было щелей, если бы камин был стационарный. Поэтому решено было прикрутить. Следующий этап нашей работы – обшивка гипсокартоном. После этого мы оклеили места стыков специальной сеткой, а все углы закрыли уголками. У нас оставались металлические и пластиковые от ремонта. Посадили их мы на штукатурку. И этой же штукатуркой мы декорировали весь камин. У нашей штукатурки просто идеально подходящий под нашу задачу серый цвет. Наносили мы ее хаотично, разравнивая шпателем, а затем пластиковой гладилкой, или можно взять, например, металлическую кельму, делали как бы причмокивающие движения и потом разглаживали шпателем для большей фактуры. И сразу же по мокрой штукатурке мы приклеивали декоративные плитки. Их я декорировала сама. Были они, как на мой вкус, изначально невзрачные, а в итоге они придают камину очень интересный вид. Приклеивали их на ту же штукатурку без щелей. Важный момент. Размер выемки в камине я рассчитывала сразу, исходя из размера плиток, которые я купила заранее. Когда штукатурка высохла, я ее пошлифовала наждачной бумагой. Да, работа немного пыльная, но без этого никак. Затем мы задекорировали заднюю стенку камина, вернее саму стену. У нас остались вот такие декоративные кирпичи от ремонта. Оставлю ссылку на название их в описании. И выбрали самые обожженные. Но можно их и самостоятельно подкрасить при желании. А вообще можно взять любого другого цвета и покрасить в нужный цвет. А при желании можно и кирпичи сделать самостоятельно. Приклеили их мы на плиточный клей, но я думаю, можно на всю тоже штукатурку. И швы тоже можно заполнить все той же универсальной штукатуркой. Но у нас все же специальная затирка для швов. Затирку наносим после того, как кирпичи уже приклеются и просохнут. Я покрыла весь камин и кирпичи специальной силиконовой матовой пропиткой для камня, чтобы можно было спокойно все протирать влажной тряпочкой. Можно и лак использовать для камня или акриловый матовый по дереву, но предварительно нужно прогрунтовать камин грунтовкой глубокого проникновения. Нам осталось сделать только верхнюю часть. Мы купили деревянную ступень 120 сантиметров. Немного ее пошлифовали и покрыли маслом для пола. Можно было использовать и морилку с лаком или сразу цветной лак.
если хотите сохранить текстуру дерева. Приклеили доску, опять же, на штукатурку, тем самым выровняли все по уровню. Внутрь камина я поставила вазы с насыпными свечами, но можно было использовать и обычные. Я считаю, что это очень хороший вариант для камина в квартире. У вас получается есть живой огонь, и при этом это безопасно. К тому же, кроме красоты, от камина реально идет тепло. Ну а теперь я расскажу о декоре плиточек, которые помогли сделать камин более уютным и интересным. Я купила на распродаже вот такие плитки с объемным узором. У меня они вообще двух видов. Конечно же, они по цвету совершенно мне не подходят, а нравились мне вот такие варианты, поэтому я их покрасила как мне нужно. Обезжирила и покрыла серой меловой краской на основе краски для стен, цементной затирки для швов плюс колер. Конечно, я это все намешала сама. Но просто с краской плитки хоть и красивые, но все же невыразительные и не похожи на винтажные образцы. Поэтому следующий шаг – так называемое патинирование. Я развела белую краску с каплей бежевой в воде и получила достаточно жидкий раствор, которым уже и покрыла плитки, и сразу же стирала его салфеткой. В результате имеем уже совсем другой эффект и вид, почти то, что нужно. Я решила пройтись по выпуклому узору плиток золотистой краской, чтобы еще больше подчеркнуть фактуру. Осталось только финишное покрытие, но здесь я сделала два варианта. Половину плиток я покрыла матовым лаком для меловой краски, а вторую часть я покрыла прозрачной и белой краской по стеклу. Про эти краски я уже говорила в осеннем видео. Эти краски создают эффект настоящих глазурованных плиток, будто старинных изразцов, особенно там, где краска растрескалась от толстого слоя. Я наливала краску прямо на плитку и распределяла зубочисткой, чтобы краска не впитывалась в кисть. Получилось, на мой взгляд, очень красиво, и я полностью довольна результатом. Надеюсь, вам было полезно мое видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. У меня еще очень много разных идей. Всем пока!